Кстати, скажите, а вы не страдаете ли чем-нибудь? Может быть, у вас есть какая-то печаль, отравляющая душу тоска? М? Нет, мессир, ничего этого нет. А теперь, когда я у вас, мне совсем хорошо. Кровь. Великое дело. Здравствуйте, а что, Орлы, совершеннолетние ли вы? Что? Совершеннолетние ли вы? Да, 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 да. Молодцы, молодцы. Где живете, как живете? В Краснодаре живем, отлично. Это прекрасно. Я живу в городе Герои Белгороде. Слава Украине. Белгород это пока еще Россия, но в принципе мысль твоя мне понятна. Как настроение ваше? А что, ты за Украину, да? Ты против Российской Федерации? Ну, знаете как, я не против России, а против э, государства. Как, ну как, оно даже не считается государством, я против правительства просто, против Путина. Пацаны, вы точно из Краснодара? Да. Сразу видно, казаки, придется вам лицо закрыть. Ну вот. Да, ну... Можно ну, так сказать, я, просто я закрыл просто лица. Как я, я закрыл ваши лица, мы в прямом эфире, я украинский блогер. Mm -hmm. Это круто. Ну, смотрите, могу так сказать, что я вообще думаю. Я думаю то, что, как вам объяснить правильно, Российская Федерация как государство не существует, она существует как фирма просто. Даже хуже, как организованная преступная группа, парни. ОПГ. Да. ОПГ. Даже хуже. Если бы как фирма, так СССР, это... Если бы как фирма, это да еще и... было бы ничего. СССР никаким актом не распадалась. Она просто перешла в фирменное наименование Российской Федерации. А вы считаете, что да. у вас СССР была лучше, Прости. парни? Что? Вы считаете, что СССР был лучше? намного, намного, хуже, намного хуже, чем сейчас, на самом деле. Совершенно верно. И как бы и сейчас в России жизни сказка. Ну, блядь, ну, а при Сталине это был пиздец какой-то, на самом деле. Парни, я родился в 70-х годах в украинской СССР. Э, уж поверьте, тут э, совсем не был сахар. Меня из комсомола выгоняли раз в 14, хотя я не очень стремился в него попасть. Ну, так вот. И знаете, что самое интересное? И знаете, что самое интересное? Ни разу не выгнали. Фикция, Здравствуйте. это Здравствуйте. была такая же фикция, такой же обман, такое же надувательство, как и сейчас ведет Россия Вы с такими мыслями будьте поосторожнее, вы, вы либо боритесь, либо валите из страны Ну, у меня такая, можно сказать, сво своя группировка, можно так обозначить, ну... Такими простыми словами, если мы боремся, мы рассказываем людям правду, чтобы они просыпались уже. Потому что у нас в России ничего государственного считай нету. Но... У нас все военкоматы. Что это частное... то, я хочу, чтобы как сказать, я хочу жить в России. Это ну, как сказать, хорошая страна, даже отличная. Но, блядь, наше правительство это пиздец. Пацаны, же, пацаны, же пацаны, пацаны, YouTube заматы «банить». Ваш, ваших лиц не видно. Если вы хотите донести до зрителя а, украинского, казахского, российского, кстати, тут тоже у меня в чате есть россияне, э, э, азербайджанцы, э, люди из Соединенных Штатов, люди из Украины, конечно, большинство из Украины, из Литвы, Литвы Латвии, Эстонии, пожалуйста, без матов. Хорошо, <связано> хорошо. Так вот, я хочу жить в России, я не хочу никуда уезжать, но правительство это вот... А вам не кажется, что дела не совсем в правительстве? И в людях, в людях, на которых подействовала, подействовала пропаганда. Пропаганда, как говорил любимый деятель президента России Владимира Путина, рассчитана не на дураков. Вернее, не рассчитана делать из людей дураков. Она на дураков уже рассчитана. А любимым этим деятелем, Кому принадлежат эти слова? Был Йозеф Геббельс, министр пропаганды Рейха Третьего. На самом деле у нас вот на Кремле власовский флаг висит. Это правда. Это правда. Ну, на самом деле, это немножко утрировано. Конечно, это торговый флаг Нидерландов, Голландии в тот момент который просто Петр Алексеевич Романов спер. Mm -hmm. Просто-напросто. А вам где бы хотелось жить? В России, но в другой России? А, да, я очень хочу жить в России. Я не хочу никуда уезжать. Мне нравится эта страна, но... А вот у меня, у, меня а сестра, у меня сестра живет в Краснодаре. Она меня старше, на 15 лет. Она страшно любит Путина. То есть у меня больше нет сестры. А, а она украинка. По крови своей. Путина на самом деле уже иноагентом признали. Просто многие люди спят. Понимаю, вы где-то учитесь. Не говорите ВУЗ, просто скажите, где-то учитесь на кого-то. Да, да, да. Учитесь или боритесь, или убегайте. Как вы считаете, Крым чей? Кому он должен по праву принадлежать? Украине. Вне всякого сомнения. У вас, наверное, фамилии заканчиваются на Н, пацаны. У обоих, да? Н. Что? Н. Эн да, да. У меня нет, у меня на ко. Ну, да, понятно, на ко. Просто в русском языке это называют окончанием ко, а, согласно а, украинской грамматике, Энка это суффикс, это не окончание. Ага. Пилипенко, Степаненко, Федоренко – это суффикс, это не окончание. Энка это суффикс в украинском языке. Сразу видно, что пацаны украинских крови. Давайте, слава Украине! Граем, слава. И украинский язык у тебя нормальный. Краснодар. Друзья мои, Краснодар. Вот так вот, косаченки. Вот так кровь играет, друзья. Вот такая бывает.